Если под вид ну, подписчиков, там человек задает вопрос, а вот подскажите ваше мнение, ну понятно, вы там не любите Друзенко, а вот кто ваш кандидат президента? Ну, я так, я шел как раз по улице, я так прошарил для себя <coughs> быстро, при том, что я выступаю за то, чтобы Против того, чтобы президентом гражданского общества был военный, в первую очередь генерал. Потому что генералы это те люди, которые споскуживаются эм, в очень такой тяжелой форме. Потому что вы же видите, ваша система переделала Валерия заужного Мы такого одобрям, что изволите. Типа сиди в Лондоне и не крякай. Ну, на период войны, оговорюсь, на период войны, я тут себе сам, сам себе противоречу. Я остановился на кандидатуре, нужна аж медийная особа. Ну, например, Бред Питт из Тернополя, Притуа, он не фонтан для меня. Спасибо ему, шоу, его фонд делает беспилотники, благодарен искренне, без сарказма. Ну, неинтересен он мне, это шоу-бизнес. Я остановился на кандидатуре Прокопенко, Денис Прокопенко. Мені ця людина сразу опанує, що він молодий, бо людина знає, від на політолог соцопроси, що что есть норми, йому там літ 34, 4 бо я навіть не знаю, сука, мені здається, він такий старий, він уже стільки пережив за Україну, за наш рідний народ, нарід. Як казав, Кровасіся. <Ститут> уже умирал раз 27, да, за Украину, в полях, э, сколько он там воюет, 11 лет, да, я думаю, кандидат лучше не придумаешь, просто лучше не придумаешь. Весь Мариуполь в трупах российских солдат был, ну, человек написал свою предвыборную программу. Ничего за душой нету, аскет, <связавший> бедный, нищий, никуда не лезет. Взял себе новый сектор после тяжелого плена, и в Серебрянском лесу, или где он там, уничтожает врага. Ну, лучше кандидата нет президента. Ну, на мое усмотрение. Он говорит, ему 3-4 года, ему нельзя. То есть человек, который <клёх> умирать можно, например, с лет 25-20, да? Если по добровольному рапорту. А в президенты в 34 нельзя. Ну, кто такое написал? А написали, знаете кто? Друзенко, которого сунет вот этот э, подписчик, который мне задавал вопрос. Он мне пишет утром, ну я открыл утром, читаю. Да нет, подождите, вы конечно умный по всем вопросам, ну форма сарказма. Ну и пошло поехало. Если имеете свое твердое убеждение по какому то взгляду, и это не соцопрос, то не надо задавать вопрос. Если вы знаете ответ, не надо задавать пытания. Да, вот это кишка Друзенко, если прочитать биографию Друзенко, напоминаю, Друзенко наш президент, который шу -шу ошивается возле Гайдая и Любарского. Его же главный сейчас тезис, мир на любых условиях. Основное первое условие Путина разоружение армии Украины до формирования 50 тысяч армии. Она, ну, она с условиями огромных м, территорий Украины, это карликовая армия. Это первое требование Путина. Друзенко говорит, мир на любых условиях пока не поздно. Я, это же он прямым текстом говорит, не надо ничего домысливать. Это его прямые тезисы. Услышьте Россию. Читаешь автобиографию Друзенко, в 21 год уже целовал в очко митрополита. То есть комитет госбезопасности нашел умного, дал ему корочку, от которой я отказался, я же рассказывал свою историю. Ну, они за интеллектуалов цепляются сразу. Ни одного интеллектуала они не пропустят мимо. Я хочу посмотреть агентурное дело Друзен, какая у него кличка была. И потом же его контора тянула. После митрополита, когда у него шнырком бегал по теологии, они его определили к, в ОПГ Донецких. Он у этого, как его, блин, забыл, я себе там записывал его, а Лавриновича. Он у Лавриновича был шохой. Лавринович его направил в Министерство юстиции по вопросам евроинтеграции. Вы, же когда слушаем, смотрите в ОХ, например, Романенко приглашает Друзенко, начинаешь его, их не объективочку читать. Как говорил мой папа, одевал очки говорит, надо почитать объективочку. И палец смочу, я переворачивал. А в объективочке э, Романенко Юрий, спичрайтер Януковича Виктора Федоровича, а Друзенко Помощник Вавриновича. Блин. Знаете ответ, не задавайте вопросы. М да. Мы запоминаем, что они сейчас вот эти Лавриновичи, друзенки, по нам выписывали законом, <со> что у тебя должна быть партия твоя, ты должен нести залог какой-то там 150 миллионов. Они всяких измов понаписывали. Умирать ты можешь с 20 лет, президенты ты можешь 35 не имеешь права пойти. Да Прокопенко имеет право и в, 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 в председателя ООН пойти если у человека нету зарплаты как у вот этой тёлочки с Гарри Поттера с фонда вот этого АОС агентства оборонных закупили 450 тысяч гривен и ничего за душой нету и он 11 лет умирал за нас чтобы мы просыпались в теплых квартирах и по нам не стрелял то это лучший президент вы меня почуяли сперечание это будет как прыжок на месте провокации сразу удалю с Вога у меня там диктатура, да, если не получается спелкувание. Мне пропаганду вот этих друзей так, не надо поширивать. Откройте свой канал там или выражайте мнение у Юрия Романенко. Он за Геннадия Друзенко всегда с удовольствием вас выслушает. Мир на любых условиях, это же требования и США, и России три года назад ровно. Не, не надо сопротивляться. А я вот здесь и три года же сопротивляемся. Уже их миллион мотуха набили. Я здесь соглашусь с этим, с как его, вот этот дусатый, что с Арисовичем ездил, сосал в Россию. Ну сейчас он патриот, что говорит, надо расстреливать на месте, на улице. Он хорошую мысль говорил, что отстреливаться всегда намного дешевле, чем сидеть в концлагере. да. На войне погибнуло, там, например, 100 тысяч 150, да, в боях. Вечная память героям. И тем, кто ранен. И спасибо тем, кто донатит. А могли бы сидеть уже в лагерях миллионов пять минимум. Потому Путина Путин это то же самое, что Трамп. Трамп собирается сейчас Палестину как-то переселить по принципу доброго дяди этого. Иосифа Исарионича Сталина. Тут всех перевозил вагонами куда-то. Начиная от крымских татар, заканчивая чеченцами. И, и, и Путин бы нас вывез вагонами. Нас, жил, нас украинцев вывозят вагонами уже последние 300 лет. То на строительство Санкт-Петербурга их вывозили пачками, обозами. Потом на освоение Тюмени и архипелага в ГУАГ. Лучше отстреливаться, да. Вы мне вот эти конторские закидончики не надо тут писать. Если вы меня просили как политолог, то напишите в такой-то за Прокопенко. Все, если вы выбираете кандидатуру. Но олигархи выберут своего модного, опять как всегда. Будет кандидат от олигархов. Вот я же выложил постер, вот этот Юрий Акакевич Швец, толкал Игоря Смешко, что это ум, честь и совесть, сила и честь, патриот, что аж что Я хочу у Юрия Акакевича Швеца спросить, где ваш Игорь Швец? Кто его убил или в какой тюрьме он валяется? Мне вот недавно подписчики выкладывали постер, что 29 числа того месяца должна была быть встреча Юрия этого Игоря Смешка с подписчиками. <свят> На том свете вы не верите в загробную жизнь, ее нет. Вот если вы летели там как букашечка какая-то, где-то неудачно присели и вас раздавил какой-то сон, и вы лопнули, то все, вы отдали не душу Богу, а копыта просунули. Нет у вас 36,7 температуры в крови, все, вам и сдам. Поэтому мне ближайшее окружение юридического Януковича не надо пхать. Есть Павел Себастьянович, есть Сергей Гайдай, есть Любарский, Табах, вот там вы просуваете. Если у меня с человеком сложилось общение, я с ним буду общаться там ну, очень долго. Если нет, ну так. И ум Друзенко я не ставлю вообще под сомнение. Он просто, ну, он просто гений. Ну, он гений с говняной биографией, да. Ее никуда не денешь. Как бы он ее не вуалировал. Ни одним ПДМШ не отмойся от предыдущей жизни. Хотя у нас люди, они же всеядные, они и Виктора Федоровича перемололи. Да, жизнь покажет, где поздно, а где рано. Корчинский, вот Корчинский стал что отстреливаться всегда дешевле, чем сидеть в концлагере. Абсолютно согласен. И надо, начать законы переписать. Если можно умирать с 20 лет за Украину, то и президенты можно идти, да. А то, получается, понарисовали себе зарплату, чуть сушаем этих министров финансов, что нужно уже всем начать жить честно. Это он призывает предприниматели. То есть себе нарисовали зарплаты по 400-500 тысяч гривен в месяц. Социальные пакеты, Налоговые скрутки на НДС и э, плавают в ВГЗ в облигациях государственного внутреннего займа. А всем, кто живет на 5000 гривен, давайте жить честно. Да не офигели ли вы?